Глава 341. Затруднительное положение. Белый чешуйчатый шит был высокоранговым магическим инструментом, усовершенствованным из материалов черного водяного дракона. Он защищал Ханьли в течение множества ожесточенных боев. Кроме того, он выстоял даже против дрели кровавого духа. Поэтому Ханьли на самом деле было трудно поверить, что он был так просто уничтожен каким-то монстром. В этот момент Ханьли использовал свет лунного камня, чтобы взглянуть на этого монстра. Существо выглядело крайне странным и было высотой всего около метра. У него была маленькая голова, посаженная на очень тонкой шее. Также у него было два зеленых глаза размером с кулак, которые кровожадно смотрели на Ханьли. То, что привлекло внимание Ханьли больше всего, две черные заостренные косы, напоминающие передние конечности. Ханьли очень испугался их. У этого монстра было оружие. Но неужели эти косы могли быть настолько острыми, что смогли бы разбить его белый чешуйчатый щит с одного удара? Когда эти мысли мелькнули в голове Ханьли, он тут же метнулся к выходу, как выпущенная стрела. Он не смог бы противостоять этому монстру внутри такой маленькой пещеры. Даже если бы у него было несколько жизней, этого все равно было бы недостаточно. У него не было другого выбора, кроме как попытаться сбежать. Когда Ханьли метнулся к выходу, монстр тут же начал преследовать его с эквивалентной скоростью. Словно два порыва ветра, Ханьли и монстр неслись на коротком расстоянии друг от друга к выходу из пещеры. Как только Ханьли вырвался из пещеры, он тут же взмахнул рукой, высвобождая свою лодку божественного ветра. Он хотел взлететь в небо, поскольку его защитные магические инструменты не смогли выдержать атаки монстра, у него оставался только один выход — увеличить расстояние между ними и использовать магические инструменты, чтобы уничтожить его издалека. Когда Ханьли притормозил, чтобы вытащить свою лодку божественного ветра, перед его глазами промелькнула черная тень. Монстр внезапно появился между Ханьли и его лодкой. Клац-клац. Он пристально уставился на Ханьли, потирая свои передние конечности, похожие на косы, друг против друга. Ханьли почувствовал, что его сердце ушло в пятки. Этот монстр был не только свирепым, но и умным. Казалось, что у него будет с ним много проблем. Но теперь, когда они покинули темную пещеру, Ханьли смог полностью разглядеть монстра. Это был огромный темно-серый богомол, который испускал странную серую ауру. Ханьли глубоко выдохнул, пытаясь подавить беспокойство в своем сердце. Его тело в одно мгновение потеряло свои очертания, а затем превратилось в 6 одинаковых изображений. Каждая из иллюзий направлялась прямо к огромному богомолу. Ханьли не был полностью уверен, что даже на самой быстрой скорости движущихся дымовых шагов он сможет прорваться сквозь монстра. Глаза богомола вспыхнули зеленым светом, его тело также размылось, превратившись в несколько похожих отражений. Каждый из них двигался так, чтобы блокировать иллюзии Ханьли. Лицо Ханьли почернело от страха. Птыщ. Один за другим иллюзии Ханьли были поражены лезвиями богомола. Поскольку настоящее тело Ханьли также попало под атаку, он был вынужден использовать панцирь черепахи, чтобы заблокировать удар. В результате атака богомола отбросила его назад, оставив глубокую трещину на панцире черепахи. Ханьли с побледневшим лицом взглянул на трещину на щите из панциря черепахи и сглотнул. Было совершенно ясно, что этот магический инструмент не сможет выдержать дальнейших ударов. Не дожидаясь, когда Ханьли предпримет что-либо, богомол начал размахивать своими метровыми крыльями и жужжать. Он на самом деле парил над землей. Ханьли горько выругался. Как он мог забыть, что богомолы умели летать? В полете этот демонический зверь, несомненно, будет очень быстрым. Впервые Ханьли не был уверен в своих техниках движения. Тем не менее, Ханьли поспешил использовать технику светящегося тела вместе с другими вспомогательными магическими техниками на своем теле и, похлопав себя по карману, выпустив полосы из золотого, черного и красного света. Он спешил, желая воспользоваться этой возможностью, чтобы взять на себя инициативу. Однако демонический богомол опередил его. Он поднялся в воздух и внезапно исчез бесследно. Через мгновение он снова появился над Ханьли и атаковал его, намереваясь разрубить Ханьли на две части. Однако в этот момент Ханьли казался несравненно спокойным. Как только коса богомола коснулась остаточного изображения Ханьли, он полностью исчез. Тем не менее, его магические инструменты остались, вращаясь вокруг демонического зверя, словно рой пчел, желая разрубить его на кусочки. Клац. Серия клацающих ударов вырвалась из-под кос богомола, когда тот размахивал ими на огромной скорости, создавая таким образом огромную оборонительную сеть. Во время столкновения магических инструментов с косами богомола 3 золотых кинжала и один из огненных трезубцев были разрублены, превратившись в облака сверкающей пыли. Ханьли воспользовался этой возможностью, чтобы улететь на своей лодке божественного ветра, хотя ему и было очень жаль его магические инструменты.
Затем он мгновенно призвал к себе оставшиеся магические инструменты. Однако демонический богомол не хотел так просто отпускать его. Он стукнул свои передние конечности друг на друга и внезапно метнулся вперед, превратившись в огромное черное пятно. В безумном потоке ударов кос богомола были сломаны еще 2 золотых кинжала. Хань Ли еще сильнее почувствовал утрату от произошедшего. Несмотря на то, что этот набор золотых кинжалов не был каким-то исключительным магическим инструментом, трудно было найти такой большой набор столь же просто в использовании. Кроме того, он несколько лет подряд использовал его и очень привязался к нему. Он никак не ожидал, что большинство кинжалов из этого набора будут уничтожены сегодня. К счастью, самые важные магические инструменты Хань Ли, когти черного дракона, все еще оставались нетронутыми. Поскольку только им удалось уцелеть, в этой ужасной ситуации вся надежда была только на них. Но поскольку демонический богомол все еще пристально глядел на Хань Ли, он не мог чувствовать себя в безопасности. И если бы у него не будет хорошего способа справиться с этим монстром, он сможет спасти свою жизнь, не говоря уже о своих магических инструментах. Думая так, Хань Ли стал безумно наполнять духовной силой свою лодку. Она вздрогнула на мгновение, а затем метнулась в небо, словно плоска белого света. Хань Ли искренне верил в то, что демонический зверь не сможет догнать его на лодке божественного ветра. Однако спустя несколько секунд полета Хань Ли понял, насколько он ошибался. Богомол догонял его. В этот момент Хань Ли дико рванулся вперед, выпустив несколько огненных шаров, пытаясь так задержать демонического богомола. Это слишком странно. Мало того, что его атаки свирепые и быстрые, но скорость полета еще быстрее. Даже моя собственная лодка божественного ветра медленнее его, мрачно подумал Хань Ли. Теперь он был абсолютно уверен, что этот демонический богомол был намного сильнее, чем белый паук, с которым он ранее сражался. Этот огромный богомол был не просто демоническим зверем 4-го уровня. Это был демонический зверь 5-го класса, легендарный монстр, который был способен сражаться наравне с культиваторами формирования ядра. Когда Хань Ли подумал об этом, он почувствовал, как холодный пол пообедал у его по спине и усилил свою атаку огненными шарами в демонического зверя. Хань Ли ясно понимал, что если это продолжится, богомол настигнет его. Он не мог допустить, чтобы эта патовая ситуация продолжалась. Поэтому он отдельно использовал поток сознания, чтобы войти в свой мешок для хранения и посмотреть, какие магические инструменты могут быть использованы в этой ситуации. Внезапно он почувствовал очень мягкий предмет, и его ум вспыхнул от вдохновения, немедленно придумав план. Таким образом, опустив голову и осмотревшись по сторонам, он яростно топнул ногой по своей лодке божественного ветра и заставил ее немедленно спуститься в густой лес. В этот же момент он достал из своей сумки для хранения 8 обычных магических инструментов и безрассудно раскидал их позади. Затем он выпустил 5 марионеток. Как только они появились, они выпустили ослепительные световые потоки, которые один в один следовали за магическими инструментами. Хотя эта дикая атака всего лишь отвлекла внимание богомола, и он с легкостью уничтожил все магические инструменты и марионетки, он уже не смог возобновить погоню за Хань Ли, поскольку тот уже бесследно исчез в лесу. Глаза демонического зверя непрерывно мерцали зеленым светом, бегая по сторонам. Затем он кружил по лесу, желая найти Хань Ли. Внизу в густом лесу Хань Ли пристально наблюдал за действиями богомола, скрывшись за большим деревом. Он сильно нервничал. В этот момент на нем был муслиновый плащ, который полностью скрывал все следы его присутствия и полностью изолировал его от мира. Этот маскирующий муслиновый плащ был тем самым трофеем, который Хань Ли приобрел во время боя с белым пауком и Сюань Юэ. Сюань Юэ изначально планировал воспользоваться этим предметом, чтобы скрыться самому, в то время, как паук бы уничтожил Хань Ли, но в результате погиб. Этот муслиновый плащ не только изолирует колебания духовной ци, он также может скрывать свой запах и видимость того, кто его надел. У Хань Ли не было выбора, кроме как использовать этот магический инструмент, надеясь, что демонический зверь не будет слишком настойчив в поисках и вскоре покинет это место. Иначе, если бы это продолжалось, Хань Ли был в ужасном положении. Но для защиты от каких-либо непредвиденных обстоятельств у Хань Ли была приготовлена застывшая дрель кровавого духа. Хотя этот предмет обладал удивительной скоростью и разрушительной силой, Хань Ли не был уверен, что он сможет убить демонического зверя с его помощью, поскольку своими глазами видел невероятную скорость богомола. Поэтому он вынул его только на всякий случай. Глава 342. Недоумение. Задерживая дыхание, Хань Ли наблюдал за огромным богомолом, когда тот пролетал за несколько километров от него, как вдруг тот внезапно метнулся в сторону Хань Ли. Лицо Хань Ли побледнело.
С бледным лицом он крепко схватился за дрель кровавого духа и судорожно начал вливать в нее духовную силу, заставляя ее постепенно нагреваться. Хань Ли холодно наблюдал за приближающимся демоническим зверем, прежде чем выпустить магический инструмент. Сделав это, у него будет больше шансов ранить или даже убить его. Естественно, ждать, пока он приблизится, было очень опасно, но у Хань Ли не было другого выбора. 150 метров, 120 метров, 90 метров. Сердце Хань Ли бешено билось в груди, он глубоко вздохнул, приготовившись выпустить дрель кровавого духа. Но внезапно от увиденного Хань Ли потерял дар речи. Когда демонический богомол находился всего в 60 метрах от Хань Ли, он повернулся в другом направлении и ушел. Внезапно раздалось два внушительных рёва, а затем огромный богомол улетел, держа в передних конечностях большого горного кабана. Увидев, что демонический зверь удаляется от него, Хань Ли вздохнул с облегчением и опустился на землю. Он только что был на грани жизни или смерти, и если бы он ринулся вперед и начал атаку, его постигла бы та же участь, что и кабана. Ему было очень повезло, что он остался целым и невредимым. Хань Ли тихо радовался своей удаче. Это был первый раз, когда он почувствовал, что удача на его стороне. Но теперь, когда он успокоился, Хань Ли вспомнил о том, кто вызвал эту неприятность, о культиваторе из секты контроля над духом, который поселился в теле кривой души. Хань Ли почувствовал обжигающую ярость. Было ясно, что пещера была ловушкой, а нефритовые письма были просто сфабрикованы. Хотя он и был очень осторожен, он не мог сравниться с этой хитрой старой лисой. Он попал в его ловушку и чуть не умер в результате. А очень хорошо. Поскольку я все еще жив, самое время, чтобы навестить его. Когда Хань Ли отдохнул, он почувствовал еще большую ненависть, горящую внутри него, которую он никогда раньше не ощущал. Хань Ли знал, что из-за того, что поскольку тот был под контролем блокировки души, он не мог сбежать, а уровень его культивации был очень слабым. Как только Хань Ли вернется, он сможет легко забрать его жизнь. Когда он почувствовал, что его физическая сила и магическая сила восстановились, Хань Ли забрался на свою лодку божественного ветра и метнулся к кривой душе. Однако теперь он не смел высоко взлетать в небо, а вместо этого держался на низкой высоте, около 30 метров, потому что боялся снова привлечь внимание демонического зверя. По возвращении прохладный ночной ветер успокоил ярость Хань Ли. Когда его ум прояснился, он начал вспоминать свои взаимодействия с кривой душой. Слова и действия культиватора секты контроля над духом были хорошо продуманы. Кроме того, из-за ужасающей силы демонического богомола Хань Ли начал сомневаться в том, что он был культиватором заложения фундамента. Разве мог такой грозный демонический зверь появиться в 50 километрах от места такого крупного города, как Цзяюань? Было совершенно ясно, что он не был диким. Когда он подумал о культиваторе секты контроля над духом, он пришел к выводу, что этот огромный богомол, вероятно, является его ручным зверьком. Трудно представить, что такой страшный зверь был одомашнен культиватором стадии заложения фундамента. Хань Ли считал, что даже ученик на поздней стадии заложения фундамента не сможет справиться с ним. Настолько он был свирепым. Может быть, эта кривая душа не был культиватором стадии заложения фундамента, а на самом деле был культиватором формирования ядра. Догадался Хань Ли. Сердце Хань Ли вздрогнуло, когда Хань Ли увидел, что был почти на месте, он погрузился в глубокое раздумье, зависнув в воздухе. Как можно понизить культиватора формирования ядра до такого жалкого состояния, разрушив тело и не уничтожив душу? Может быть, ему пришлось выбросить свою душу, потому что он был слабее другого культиватора формирования ядра. Или может быть, что он наткнулся на эксцентрика стадии зарождения души из государства Юэ, однако культиваторы 7 сект стадии зарождения души уже давно отделились от этого мира. Только 2 или 3 остались в государстве Юэ. За все время войны между дьявольским Да и 7 сектами Хань Ли никогда не слышал о том, чтобы культиватор зарождения души принимал в этом участие. Это было довольно сложно представить. Эксперт такого уровня всего одной рукой мог разрушить горы и опрокинуть море. Однако Хань Ли чувствовал некоторое негодование по отношению к этим экспертам зарождения души и внутренне проклинал их за столь высокомерное отношение к войнам между культиваторами более низкого уровня. Когда эти сильнейшие культиваторы, наконец, примут меры? Разве могло такое случиться? Возможно ли, что этот эксперт формирования ядра на самом деле наткнулся на эксцентрика стадии зарождения души? Предположил Хань Ли. Если культиватор формирования ядра действительно был пойман в ловушку внутри тела кривой души, это имело смысл. В конце концов, он знал слишком много секретной информации о вторжении дьявольского Да и обладал таким мощным духовным зверем. Обдумав это еще более тщательно, Хань Ли пришел к выводу, что кривая душа, скорее всего, был культиватором формирования ядра.
Когда он пришел к этому умозаключению, холодный пот повалил градом по его спине, а на лице появилось странное выражение со следами страха и волнения. Может быть, он замаскировал себя, чтобы заманить меня. Он притворялся и играл со мной все это время. Внезапно в голове Хань Ли появился самый худший сценарий. Невозможно. Он на самом деле боялся черной чаши. Подумав еще немного, Хань Ли пришел к такому выводу. Неоспоримым фактом было то, что он уже несколько лет занимал тело крутой души. Единственной возможной причиной этого было то, что он потерял свое тело вместе с его глубоким уровнем культивации, как он ранее и сказал. Даже с его изначальной душой, кривая душа был способен только на то, чтобы воссоздать уровень своей культивации без каких-либо узких мест. Его нынешний уровень культивации был именно таким, как он и сказал. Кроме того, Хань Ли понял, что он не может контролировать богомола. В противном случае он мог использовать его как своего телохранителя. В этом случае, когда кривая душа находился в таком слабом состоянии, это бы было отличной защитой. Вот почему у него не было выбора, кроме как обмануть Хань Ли, заманив его в пещеру, в надежде, что его неконтролируемый богомол убьет его. Благодаря своему острому уму Хань Ли ловко проанализировал серию событий и добрался до правды. В его сердце снова появилось мужество. Однако Хань Ли было нелегко воспользоваться его слабостью. Он имел дело с культиватором формирования ядра, великим врагом, принадлежащим секте контроля над духом. Если бы кривой душе удалось сбежать, он вернется, снова станет культиватором формирования ядра и уничтожит его. Поэтому Хань Ли абсолютно не мог оставить этого человека в живых. Понимая, как обстоят дела, Хань Ли продолжал свой полет без малейшего колебания и полетел на небольшую вершину горы. В мгновение Хань Ли прибыл на вершину горы и увидел, что кривая душа все еще был на том самом месте. Талисманы на его теле были все еще нетронутыми. Хань Ли был рад этому и спустился примерно в 30 метрах от кривой души, будучи немного расслабленным. Но в то же время в каждой его руке было по магическому инструменту. Увидев, как Хань Ли вернулся, кривая душа был чрезвычайно потрясен, словно не ожидал, что Хань Ли вернется живым. После этого он заставил себя широко улыбнуться, желая что-то сказать. Но Хань Ли только несколько шагов вперед и поднял руку, выстрелив в него 2 черными полосами света. Поскольку Хань Ли уже решил убить его, он не собирался тратить время на разговоры. Увидев жестокое и властное приближение когтей черного дракона, лицо кривой души побледнело. Когда он понял, что Хань Ли хотел разорвать его на части, тело крутой души внезапно вспыхнуло, отпрыгнув на несколько метров в сторону и избегая атаки. «Что вы делаете? Не говорите мне, что вы забыли о своей клятве смерти!» Взволнованно воскликнул культиватор секты контроля над духом. Он явно не ожидал, что снова увидит Хань Ли и что будет им атакован. Хань Ли, похоже, проигнорировал слова кривой души. Вместо этого он пристально посмотрел на 3 талисмана блокировки души, которые все еще были на его теле, как будто он не верил собственным глазам. Талисманы на месте, но он все еще может двигаться. Сердце Хань Ли было наполнено сомнениями. Однако сейчас не время отвлекаться на вопросы, Хань Ли просто фыркнул и промолчал. Он увеличил когти черного дракона в несколько раз и метнул их в кривую душу. Хань Ли уже все решил. Даже если ему придется пожертвовать телом кривой души, он должен был полностью устранить культиватора формирования ядра. Видя, что Хань Ли не собирался останавливаться, пока тот не умрет, кривая душа взвыл от отчаяния, видя, как когти черного дракона подавляют его. Полоса зеленого света вылилась из уст кривой души, жестко блокируя мощь когтей черного дракона. Глава 343. Зеленый светящийся кинжал. Что это? Хань Ли был очень удивлен тем, что кривая душа действительно смог блокировать его удар и просто уставился на зеленый свет. Длинный кинжал мерцал полупрозрачным зеленым блеском. Волшебное сокровище! Удивленно воскликнул Хань Ли. Независимо от того, было ли это на самом деле волшебное сокровище или нет, Хань Ли все равно был в шоке. Даже на 6-м уровне стадии конденсации он все еще мог использовать этот предмет, чтобы блокировать когти черного дракона. Хань Ли был удивлен, что у него по-прежнему есть волшебное сокровище, чтобы защитить себя. Из-за этого будет немного сложнее убить его, но это лишь подогревало намерение Хань Ли, и он собирался сделать это с еще большим удовольствием и заполучить это сокровище. Теперь он был абсолютно уверен, что этот человек был культиватором формирования ядра. Таким образом, Хань Ли продолжил свое жестокое нападение с когтями черного дракона, а также взмахнул рукой, в которой был колокольчик управления душой.
Причина, по которой Хань Ли не использовал его с самого начала, заключалась в том, что он не видел в этом необходимости, поскольку кривая душа был связан талисманом блокировки души. Увидев, что Хань Ли достал колокольчик управления душой, кривая душа запаниковал. Но вскоре после этого он ударил себя в нижнюю часть живота, выплюнув изумрудно-зеленый шар. Как только шар появился, он тут же выпустил мягкий зеленый свет, который охватил все его тело. В этот момент Хан Ли начал зазвенел в колокольчик, намереваясь заставить труп кривой души застыть на месте, сделав его неспособным сражаться. После серии перезвона колокольчика кривая душа был цел и невредим, как будто совершенно не пострадал. Выражение лица Хань Ли стало несколько мрачным. Было ясно, что сияние зеленого шара защищает его от воздействия колокольчика. Догадавшись об этом, он зазвонил еще 2 раза. Увидев, что это не дает никакого эффекта, он убрал его. Затем, по взмаху его руки, появилось более 10 кукол, которые вспыхнули белым светом. Они были последними оставшимися марионетками 2-го ранга. Если бы они были сломаны, тогда ему пришлось бы использовать только свои слабые самодельные куклы. Поэтому Хань Ли не собирался растягивать это сражение надолго. Как только появились марионетки, он приказал им стрелять лучами света и стрелами, жестко атакуя врага. Увидев такую страшную атаку, кривая душа тревожно стиснул зубы. Он поспешно сделал несколько жестов руками, посылая новые заклинания зеленому шару, в результате он стал вращаться быстрее и засиял ярче. Внезапно полосы света переплелись между собой и разразились ослепительным взрывом. Кривую душу отбросило ударной волной на несколько метров. Хань Ли был ошеломлен. Культиватор на 6-м уровне стадии конденсации Ци фактически смог заблокировать мощнейшую атаку культиватора средней стадии заложения фундамента. Это было слишком невероятно. Однако, когда он вспомнил, что этот человек когда-то был культиватором формирования ядра, все встало на свои места. В конце концов, можно было ожидать, что у него будет несколько козырей. Кривая душа внутренне вздохнул с облегчением. Его секретным техникам удалось заблокировать атаку Хань Ли. В тот же момент он думал над тем, как уговорить Хань Ли прекратить атаку. Поскольку у него было его количество магической силы было ничтожным, он не смог бы долго поддерживать битву. Но не дожидаясь, когда он заговорит, Хань Ли мгновенно коснулся своей сумки для хранения и внезапно поднял руку, выпустив ослепительную вспышку красного света. Кривая душа был поражен, внезапно плавающий зеленый шар взорвался на его глазах, и он почувствовал мучительную боль в глубине своей души. Он громко закричал от боли, падая на землю от разрыва конечностей. Зеленый свет, защищавший тело крутой души, бесследно исчез после уничтожения зеленого шара. Таким образом, у него больше не было никакой защиты перед потоком лучей света и стрел, словно он тонул в потоке дождя. Без мастера, контролировавшего его, зеленый кинжал внезапно ослаб и тут же был подавлен когтями черного дракона Хань Ли, как будто он собирался разрушиться в любое время. Хань Ли был безмерно рад. Он не ожидал, что эта рискованная атака будет настолько эффективной. Причина, по которой он не использовал дрель кровавого духа, чтобы нанести решающий удар в сердце или голову, состояла в том, что кривая душа был трупом, и это не имело никакого смысла. В лучшем случае Хань Ли мог только нанести ему вред, не в состоянии убить его. Имея это в виду, было бы лучше нанести удар по этому зеленому шару. Однако он не ожидал, что зеленый шар разорвется от его единственного удара и приблизит конец этой битвы. Оказалось, что этот зеленый шар был тесно связан с его душой. Неудивительно, что у него было такое подавленное выражение лица, когда ему пришлось вытолкнуть его перед врагом. Неужели это было золотым ядром, которое ему удалось создать на стадии формирования ядра? Хань Ли мог только догадываться об этом. Затем Хань Ли взмахнул рукой, остановив атаки кукол, прежде чем пристально взглянуть на кривую душу. После того, как полосы света исчезли, Хань Ли мог четко видеть почерневший труп на земле. Хань Ли был очень удивлен, обнаружив, что труп не превратился в золу. Может быть, тело крутой души было столь необыкновенным, потому что он был Цинши. Хань Ли стоял на месте, оглядывая труп и бормоча про себя. Затем он поднял руку в небо, в результате чего в воздухе появилось 6 огненных шаров размером с кулак. Вперед! Всего лишь одной командой шары метнулись в труп, словно выпущенная стрела. Птыщ! Хань Ли равнодушно смотрел на сгорающий труп. Спустя мгновение зеленая световая сфера размером с яйцо вылетела из пламени, пытаясь убежать. Лицо Хань Ли помрачнело, а его тело, размывшись, внезапно появилось перед зеленой сферой. Его рука, покрытая белым светом, со скоростью молнии, схватила сферу. Зеленая световая сфера внезапно жалостно взвыла, прежде чем Хань Ли раздавил его своей рукой, наполненной духовной силой. Затем Хань Ли размылся, вернувшись к кривой душе через мгновение.
Взмахнув рукой, огонь на теле кривой души бесследно исчез. Кажется, даже культиватора формирования ядра можно обмануть простой техникой иллюзий. Хань Ли наклонился, чтобы посмотреть на почерневшую кривую душу. На лице Хань Ли была насмешка. Затем Хань Ли внимательно осмотрел травмы кривой души. Он был очень удивлен, обнаружив, что помимо его обгоревшей кожи, внутренние органы и кости кривой души были абсолютно целыми. Это очень обрадовало Хань Ли. Хотя кривая душа была всего лишь пустым трупом, Хань Ли считал его верным слугой. Если Хань Ли сможет его восстановить, то он, естественно, сделает это. Кроме того, у него был план, который требовал участия кривой души. Затем Хань Ли слегка дернул колокольчиком. Кривая душа немедленно встал и открыл пустые глаза. Хань Ли кивнул головой. Хотя у кривой души были поверхностные раны, он должен был быстро восстановиться благодаря своей исключительной регенеративной силе как Цзиньши. Затем Хань Ли взглянул на маленький сияющий зеленый кинжал, повисший в воздухе. Потеряв своего хозяина, он был полностью неподвижен. Хань Ли продолжил использовать когти черного дракона, чтобы постепенно подавить его, прежде чем тщательно погрузить в него свое духовное чутье. Он обнаружил, что кинжал был заблокирован от его использования. Похоже, слухи не врут. Пока я не достигну стадии формирования души, я не смогу использовать магические сокровища, с досадой подумал Хань Ли. Ему ничего не оставалось, кроме как с завистью смотреть на это магическое сокровище. Однако Хань Ли очень интересовался этим магическим сокровищем. Он осторожно схватил его в руку и стал восхищаться им. Лезвие кинжала было всего лишь 1,5 дюйма в длину. Без хозяина, который наполнял его духовной силой, он значительно ослаб. Тем не менее, он по-прежнему испускал туман холодной ауры, который выглядел невероятно красивым. Кроме того, на поверхности кинжала были начертаны древние надписи. Хань Ли тихо прошептал, читая его название, «Зеленый светящийся кинжал». Хань Ли какое-то время продолжал им любоваться, прежде чем убрал его в свою сумку для хранения. Хань Ли оглянулся, чтобы посмотреть, не упустил ли он что-нибудь. В результате он обратил внимание на пятнышки зеленого света на земле. Он подошел, чтобы внимательно осмотреть их, и обнаружил, что это фрагменты зеленого шара, который был разрушен дрелью кровавого духа. Хотя он был разрушен, его сияние нисколько не уменьшилось. Он подошел и наклонился, тщательно собирая осколки. Хотя он не знал, как он мог это использовать, Хань Ли догадывался, что это должно иметь какое-то отношение к золотому ядру культиватора формирования ядра. Глава 344. Уничтожение демонического зверя в формации. Хань Ли не стал тщательно изучал осколки. Вместо этого он осмотрелся еще раз. Убедившись, что он ничего не забыл, он начал думать о том, что ему делать с огромным богомолом. Он не хотел, чтобы этот демонический зверь ускользнул. В конце концов, его передние конечности были редкими, высококачественными материалами, не говоря уже о других частях его тела. Подумав немного, Хань Ли оставил мысли о том, чтобы попытаться починить монстра живым. Он ясно понимал, что у него не было достаточно опыта, необходимого этого. Культиваторы, которые контролируют демонических зверей, обучались этому с детства, поэтому они хорошо знакомы с процессом. Однако, желание удержать такого могущественного духовного зверя было очень заманчивым. Что касается культиватора секты контроля над духом, он, вероятно, потерял контроль над ним, когда потерял свое тело и изменил внешность. Иначе этот духовный зверь остался бы под его контролем. Духовный зверь преданно служил бы ему всю жизнь и никогда не покидал его. Он должен был быть более преданным, чем человек. Что касается вопроса о том, должен ли Хань Ли проинформировать 7 сект и их союзников о полученной этой информации, он решил подождать несколько дней до получения каких-либо новостей с фронта, поскольку у него не было возможности проверить ее достоверность. В конце концов, он мог перемещаться с большой скоростью. Даже если он опоздает на несколько дней, он сможет добраться в лагерь 7 сект до истечения крайнего срока. В результате Хань Ли провел день в густом лесу возле горной пещеры, втайне расставляя флажки формации возобновляющегося заклинания 5 элементов. В этот раз Хань Ли тщательно подготавливал формацию, в отличие от того дня, когда он ставил ее в императорском дворце. Теперь он ставил формацию целиком. Ее мощность, естественно, возросла во много раз. В этот момент он увидел, что огромный богомол вернулся с охоты. Он тащил с собой огромного черного тигра, что очень удивило Хань Ли. Это был первый раз, когда он увидел такого черного тигра. Это был определенно необычный зверь. Однако было довольно неудачно, что этот зверь стал пищей для богомола. Закончив подготовку, Хань Ли тихо пробрался в горную пещеру.
Но через мгновение он уже вылетел из пещеры на своей лодке божественного ветра, направляясь к формации. Тень последовала за ним. Это был огромный богомол, которого Хань Ли намеренно раздразнил. Поскольку он разместил формацию поблизости, Хань Ли тут же оказался внутри нее, как только вылетел из пещеры. Хотя богомол был несколько сообразительным, он не мог знать заклинания формации и был легко пойман в ловушку заклинания. В последующие 2 дня Хань Ли позволил огромному богомолу отчаянно метаться в пределах формации, находясь под воздействием заклинания. Спустя 2 дня демонический зверь исчерпал свои силы и больше не мог перемещаться внутри пласта. В этот момент Хань Ли высвободил множество марионеток снаружи формации и начал изматывать богомола, не давая ему отдыхать. Хотя атаки богомола были чрезвычайно опасными, его защита была посредственной. Поскольку он не мог подойти к марионеткам, атакующим его, он был вынужден использовать свои передние конечности, чтобы защитить себя. Это продолжалось полдня, пока демонический богомол совершенно выбился из сил, позволяя марионеткам атаковать себя. Хотя его ранения не были тяжелыми, он был на пределе своих сил. В этот момент Хань Ли по очереди менял духовные камни внутри кукол. Видя, что пора заканчивать, Хань Ли вызвал талисман сокровищ, маленький желтый нож. Под прикрытием атак марионеток он пронзил голову богомола, убивая его внутри формации. Победив его, Хань Ли ликующе направился к трупу демонического зверя, будучи не в состоянии сдержать волнение. Затем он достал свой огромный серебряный меч и отрубил его острые передние конечности. С огромным волнением он распорол живот богомола. Он надеялся, что этот демонический зверь на самом деле демоном 5-го ранга. Таким образом, он мог заполучить исключительно редкое ядро демона. Хань Ли был приятно удивлен, но его выражение лица сразу же стало несколько странным. Он был в шоке от тех предметов, которые вынул из трупа. Это были несколько сверкающих блестящих белых яиц с видимыми венами. Яйца этого монстра. Удивленно проговорил Хань Ли. Он был удивлен, поскольку ожидал найти там ядро демонического зверя. После того, как Хань Ли пришел в себя, он вынул еще 7 яиц из живота богомола. В общей сложности их было более 10. Они были размером с яйцо курицы. Хотя это и рассмешило Хань Ли, это был довольно приятный сюрприз. Он тут же подумал о чем-то и вдруг нахмурил брови. Затем он внезапно положил палец на белое яйцо и закрыл глаза. Вскоре после этого лицо Хань Ли стало мрачным. В этих яйцах не было ауры жизни. Такое часто случалось у демонических зверей. В конце концов, разве такой необычный демонический зверь мог так легко оставлять потомство? С мрачным выражением лица он проверил остальные яйца. Как и ожидалось, все яйца были безжизненными. Из-за этого он чувствовал себя несколько подавленным. Расстроившись, Хань Ли хотел испепелить яйца, но после некоторого колебания он убрал их в нефритовую коробку. Этот богомол не был обычным демоническим зверем. Даже если его яйца были мертвы, они все равно могут быть полезными. Проговорил Хань Ли. После того, как он снял крылья богомола, Хань Ли превратил останки трупа в пепел и полетел к пещере. Хотя он особо ни на что не надеялся, он решил проверить ее. Поиск Хань Ли удивил его. Внутри пещеры Хань Ли на самом деле обнаружил сморщенный, покрытый серой труп. У трупа на поясе была нетронутая сумка для хранения. Когда Хань Ли поднял сумку для хранения, его сердце начало биться сильнее. Без всяких сомнений, этот труп наверняка принадлежал тому культиватору секты контроля над духом. Когда он высвободил свою душу из тела, он фактически оставил свою сумку для хранения, что было весьма приятным сюрпризом для Хань Ли. Естественно, Хань Ли не мог знать, что культиватор секты контроля над духом мгновенно погиб, поскольку его раны были слишком тяжелыми. Ему ничего не оставалось, кроме как использовать свой зеленый светящийся кинжал, чтобы сконденсировать небольшое количество своей духовного ци в зеленый шар, поспешно схватив с собой эти 2 предмета, прежде чем его душа покинула тело. В конце концов, если бы он опоздал, тогда его душа погибла бы вместе с телом. Сумка для хранения в руках Хань Ли принадлежала культиватору формирования ядра. Едва подавив головокружительное волнение в своем сердце, он погрузил свое духовное чутье в его сумку для хранения и тщательно осмотрел то, что было внутри. Однако, обыскав ее, Хань Ли был несколько разочарован. Огромная сумка была заполнена баночками и горшками. Большинство из них были пищей для демонического зверя. Естественно, это было бесполезно для Хань Ли. Остальное было немногим лучше этого, включая разные образцы насекомых. После небольшого осмотра Хань Ли обнаружил, что большинство насекомых все еще живы. Они действительно выжили спустя несколько лет, пока о них никто не заботился.
Их жизненная сила была действительно невероятной, что касается высокоранговых талисманов, магических инструментов и талисманов сокровищ, в которых остро нуждался Ханли. Там не было ни одного, чтобы сильно поразил Ханли. К счастью, Ханли, в конце концов, достиг нижнего слоя сумки и обнаружил зеленую нефритовую пластинку, которая вызвала у Ханли большой интерес. В пластинке были опыты культиватора секты контроля над духом по размножению насекомых. На ней были изображены не только более 1000 неизвестных насекомых, но также были упомянуты секретные техники, которые использовались для их размножения. Но то, что привлекло внимание Ханли, так это ранг насекомых. Большинство из них обладали невероятной силой. Огромный богомол был, очевидно, включен в список. Хотя он был серым, он называл его золотым демоническим богомолом. Это сконфузило Ханли на мгновение. Этот огромный богомол занимал 73 места в списке странных насекомых. В этом списке было еще 72 более страшных насекомых. Ханли, который лично был свидетелем силы золотого демонического богомола, был ошеломлен. Ханли с нетерпением просматривал список большую часть дня, прежде чем, наконец, убрал свое духовное чутье из нефрита. Задумавшись на мгновение, он начал сопоставлять фантастических насекомых, находящихся в его распоряжении, о которых он читал. Это превзошло все ожидания Ханли без учета каких-либо способностей, которыми могут обладать эти насекомые, их ранг было слишком низким. Только 2 из них были 100-го ранга, а подавляющее большинство из них ранжировались на 2-3 сотни, и если бы культиватор секты контроля над духом услышал жалобы Ханли, он определенно проклял бы его. Эти насекомые достались ему так легко, а он все еще был недоволен. Не говоря уже о тех, кто был 100-го ранга, даже насекомые, занимающие 2-3 сотню ранга, были чрезвычайно редкими видами, которые он приобрел в течение нескольких сотен лет усилий и жестокой борьбы. Глава 345. Маленький старик и колокола. Просматривая предметы в сумке для хранения, Ханли тут же перемещал их в свою собственную. Затем он просто изрезал на куски ту сумку. Хотя эта сумка была явно намного лучше, чем его собственная, Ханли не посмел использовать его, поскольку не был уверен, что в сумке не было каких-то скрытых следов. Затем Ханли отдыхал еще на 1 день, прежде чем почувствовал, что пришло время уходить. С кривой душой на борту он направился к долине Желтого Клена, а не в лагерь 7 сект. Ханли считал, что если что-то плохое произойдет в лагере 7 сект, то его секта первой получит эту информацию. Поэтому он сначала отправился в секту, чтобы разузнать, есть ли какие-либо новости. Если ничего странного не произошло, то он быстро улетел в лагерь 7 сект. Пролетев 6 дней, он прибыл на горный хребет Тайюэ. Ханли никому не сообщал о своем прибытии. Вместо этого он тайно вернулся в свою собственную пещеру Бессмертного. Как только он вошел в пещеру и закрыл свою формацию снаружи, Ханли почувствовал облегчение. В конце концов, он был в безопасности на своей собственной территории. Ханли немедленно бросился в секретную комнату, в которой находился его духовный источник. Он обнаружил, что 2 паучка размером с кулак, погруженные в духовный источник, уже вылупились из яиц. Хотя они еще были маленькими, можно было сказать, что они выглядели невероятно, благодаря своим сверкающим, полупрозрачным телам. Увидев Ханли, маленькие паучки метнулись к нему. Сначала Ханли был удивлен, но он сразу же все понял и не стал уклоняться от них. В результате 2 паучка приземлились на плечи Ханли и озорно проползли по нему. Ханли слегка улыбнулся. Кажется, что то, что он использовал сущность своей крови, создавая контролирующее ограничение, сработало. Эти 2 паучка считали его своим родителем и таким образом проявляли привязанность. Ханли взял одного из паучков с тела и стал с любопытством наблюдать за ним. Хотя пауки обычно вызывали у людей чувство отвращения и ненависти, у этого паучка было сияющее белоснежное тело. Оно было настолько красиво, что просто невозможно было не восхищаться им. Но то, что удивило Ханли больше всего, было то, что у маленького паучка уже была духовная ци культиватора 4-го уровня стадии конденсации ци. Это был настоящий демонический зверь с начальным уровнем. Похоже, у него был большой потенциал, что касается рейтинга белого паука в списке, он был указан как кровавый нефритовый паук и был примерно в ранге на уровне 100. Хотя он был не ужасен, как золотой демонический паук, это был очень редкий вид. Ханли немного проиграл с 2 маленькими паучками, а затем поместил их в кожаный мешок. Поскольку он не знал, когда он сможет вернуться, он, естественно, хотел взять их с собой, чтобы он мог правильно обучить их. Затем Ханли отправился в свою спальню и достал из-под кровати небольшой сундук. В сундуке были сумки для хранения, наполненные всеми видами талисманов. Ханли взял 2 из них.
Поскольку он почти использовал все талисманы, которые у него были при себе, ему было необходимо пополнить свои запасы. Закончив свои дела, Хань Ли оставил кривую душу в пещере Бессмертного и уверенно направился прямо к долине Желтого Клена. Возможно, именно потому, что большинство людей уже поспешно отправились в лагерь 7 сект, Хань Ли встретилось только несколько учеников в стадии конденсации ци. Он остановил одного из них и спросил о том, как обстоят дела в долине. К своему облегчению, никаких новостей о поражении 7 сект не было. Но поскольку эту информацию он получил от низкоуровневого ученика, он не мог быть полностью уверен. Таким образом, он направился прямо в сад сотни растений. Поскольку старик был культиватором средней стадии заложения фундамента, он мог обладать более достоверной информацией. Спустя какое-то время Хань Ли появился над садом сотни растений, но он был заблокирован заклинанием формации белого тумана. Поскольку он уже давно возвратил свой командный медальон маленькому старику, он не мог свободно входить в сад. Хотя Хань Ли уже был свидетелем силы формации 5 элементов, простая формация иллюзий, созданная стариком, все равно могла помешать Хань Ли. Вместо того, чтобы попытаться войти силой, Хань Ли отправил старику звуковое сообщение. Вскоре после этого белый туман под ним раздулся, позволяя ему войти. При виде этого Хань Ли усмехнулся и осторожно спустился вниз. Когда он прибыл в центр сада, он обнаружил, что его ждут 2 человека. Старший боевой брат Ма, сколько лет, сколько зим. Хань Ли ухмыльнулся маленькому старику, сказав это. «ГМ, даже не видя друг друга, ты все равно доставил мне неприятности». Вместо приветствия хозяин сада закатил глаза. «Хех, может быть, такой восхитительный ученик, как молодая леди Ся, не подходит вам?» Хань Ли продолжал разговаривать с ним, совершенно не заботясь о его реакции. Молодая женщина, слегка покраснев, приветствовала Хань Ли с благодарностью. Ся Цуер отдает свое почтение к боевому дяде Хань Ли. Большое спасибо за великую доброту боевого дяди. Эта молодая девушка была внучкой из той пары старика и внука Ся. Когда маленький старик услышал это, он слегка нахмурился. Но когда он хотел что-то сказать, Хань Ли быстро прервал его. «Старший боевой брат Ма, причина, по которой я пришел сюда, состоит в том, что у меня есть несколько важных вопросов, которые нужно обсудить с вами. Это очень важная тема», — внезапно сказал Хань Ли с торжественным выражением. Увидев торжественное выражение Хань Ли, маленький старик наморщил лоб. Через мгновение он приказал Ся Цуеру: «Охраняй вход в сад. Мне есть о чем переговорить с твоим боевым дядей Хань». «Да, мастер». Молодая женщина почтительно ответила и молча подошла к входу в сад. Послушное выполнение приказов явно удовлетворяло требованиям маленького старика. Он даже несколько с любовью посмотрел на нее. Когда Хань Ли увидел это, он внутренне засмеялся. Этот старший боевой брат Ма сказал, что он причинил ему неприятности, но на самом деле старик был доволен Ся Цуер. Несмотря на это, он все еще так старался выглядеть хладнокровным. Маленький старик привел Хань Ли в свою комнату для гостей. После того, как они оба сели, он неуверенно спросил: «Младший боевой брат, разве ты не должен быть в пограничном лагере? Неужели у тебя есть время, чтобы прийти сюда? Неужели это настолько важно?» На лице у старшего боевого брата Ма снова было равнодушное выражение лица. «Это долгая история». Хань Ли вздохнул и горько улыбнулся. Поскольку Хань Ли дружил с маленьким стариком столько лет, он знал, что, хотя слова старика были едкие, на самом деле он был добрым. Поэтому он рассказал ему о своей встрече с культиватором секты контроля над духом. Не останавливаясь на мелких подробностях боя, он сосредоточился на том, что секта Горы Духовного Зверя, возможно, все еще сотрудничает с дьявольским Да. Выслушав Хань Ли, выражение маленького старика изменилось. Спустя какое-то время он спросил: «Младший боевой брат Хань, ты уничтожил душу культиватора формирования ядра? А секта Горы Духовного Зверя все еще является агентом дьявольского Да». Он был в полном недоумении, как если бы он услышал какую-то сказку. Лицо Хань Ли стало мрачным в ответ. Неудивительно, почему старик был таким. Никого нельзя было убедить за такое короткое время. Хань Ли напряженно сморщил лоб и ответил: «Я не знаю, насколько достоверна эта информация. Вот почему я сначала вернулся в секту, чтобы узнать, есть ли новости из пограничного лагеря. Если ничего не случилось, я смог бы пойти туда с легким сердцем». Хань Ли ничего не скрывал от маленького старика, полностью раскрывая его великое желание сохранить свою собственную жизнь. «Никаких известий нет. Мы получили только запросы на перевозку большого количества духовных камней и других предметов снабжения. Никаких негативных новостей не было», — с суровым выражением лица сказал маленький старик. Хань Ли слегка вздохнул и почесал нос, бормоча:
Кажется, меня полностью одурачили. Я бы проклял его, если бы он еще был жив. Или, может быть, я должен праздновать, что ничего плохого не случилось с главным лагерем. Дзынь. Дзынь. Как только он закончил говорить, снаружи зазвенел огромный колокол. Маленький старик и Ханьли переглянулись между собой. Колокола звенели в течение времени, которое потребовалось бы, чтобы выпить чашку чая. У маленького старика стало крайне мрачное выражение, и он глубоко вздохнул, а затем сказал: «Не менее 80 человек. Кажется, твоя информация, скорее всего, верна. Плохи наши дела. Пойдемте, посмотрим, что случилось». «Возможно, это не имеет никакого отношения к моей информации», спокойно сказал Ханьли, помолчав с минуту. «ГМ. Это было бы чудом. Если это не серьезное поражение на фронте, то что еще может привести к тому, что колокол драконов прозвенел 81 раз, что означает кризис для нашей секты?» Маленький старик горько улыбнулся.